Пока живут на свете хвостуны, мы прославлять судьбу свою должны. Какое небо голубое, Голубое, да. мы не сторонники разбоя. Вот, открываю. Потихонечку, потихонечку открываю. Так. Это что у них? Это у них да. Это инструкция. Сюда. А где гарантия на год? Ну, сюда поставим. А вот он. Магазинская гарантия. Так. Нам не нужна эта макулатура. Коробку, говорит, отдайте. Нам нужно. Вот он. Красавец. Вот он. Красавец. Сколько килограмм тут? Не указано. Глаза не видят. Так. Ага. Опа. Ну, примерно чуть даже меньше, чем наш. Это старая машинка. Ну, цена все равно. Кажется, 8. Да. 8,5. Хорошая машинка. Слов нет. Не хуже, чем своя. Ну, здесь должно быть, по-моему, с сушилкой. Если я не ошибаюсь. Ой, боже мой. Кажется, здесь сушилка должна быть. Вот они тщательно. Очки надо. Только струи воды слышно. Только струи воды. А так не видно и не слышно машины. Есть беззвучный режим. Еще не разобрался в этих кнопках. Что означают эти буквы, не вижу я. Деликатно я поставил я.
Ага, вот. Так. Хлопок, вот. $3,59. Паровой цикл. Нет, это не то. Вот теперь хлопок. Три часа 25 минут. Звук, что ли? Хлопок поставил. Опять на деликатный поставишь? Эко. 45 минут. 40-60 градусов. Бесшумный. Там не видно часы. Гипоаллергенный. Повседневный, во. Вот, повседневный. «40 градусов 1200». Все, 40 градусов 1200. Но ты моя любимая, как прежде лучше всех. Пусть у меня на волосах лежит не тая снег, но ты моя любимая, как прежде лучше всех. Все краски вешние неся, вернутся снова птицы. Но цвет волос с весной не возвратится, и солнцу улыбнемся мы, печали